Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас зовут? Степан Андреевич. А вас? Василий. Василий. Людвигович. М -м -м, Рюрикович. Рюрикович? Угу. Это вашего папу звали Рюриком, боюсь предположить? Возможно. А вы что пьете? Трофейную психолу. О, кока-колу. Да, кока-колу. Трофейная. Где а добыли? Так и в Белгороде живу. Где? На поле. На поле боя. Что? Оттуда досталось? Да, да. Да. Как там жизнь молодая? Да как громко, громко прилетает. А да, ребята как наши молодцы через трубу прошли. Это в Курске. Угу. Ну, а я в Белгороде. А, ну, рядышком ну, ну как вам сказать рядышком ну по меркам нашей а страны там по меркам нашей страны конечно рядышком через да через какую-то тоже трубу ой не выдумывайте вот это вот раздули какое-то трубопроводное войско это фигня полная на самом деле почему ну потому что фигня никто в Белгороде по трубам было. не ходил по крайней мере я бы этого не допустил это же ловушка второй раз такое устроить вы что думаете, они не, например, они не знают наших сетей? Вы думаете, они знают, не знают наших сетей? Не, по, по водопроводной где-то прошли, они тоже, где-то уже вошли, наши ребята. Не было такого в Белгороде. Чего с это? Не, не в Белгороде. Не, не говорю, что это в Белгороде было. Это было где-то куда-то мы зашли по трубопроводной про... сначала, а потом вот по газовой. Ну хорошо. Хотите вместе со мной это наблюдать воочию ежедневно. А вы генерал? К сожалению, нет. Не очень хорошо я себя вел в молодые годы, поэтому дослужился я только до подполковника. Подполковник это две большие, да? В смысле, вы вообще не соображаете, да, в знаках отличия? Подполковник это одна большая. Нет, это две. На двух полосочках если вам так будет понятнее а, а получается что что вы сказали вы пропали я не услышал одна это майор да а одна, одна это майор, майор а две это дважды майор не а вторая это подполковник как раз то есть и с юмором у вас тяжело я смотрю да как раз для нас. Я в КВЕ не да. Тот, кто в армии служил, он в церкви не смеется, умор... да. Да, в церкви не смеется. Да-да-да. Но без юмора здесь тоже, я вам скажу, жизнь не сахар. Можно Под и. Полковник это две, а потом третье это уже. Трижды майор, да. Это уже майор, да. Трижды. Не, не трижды. а... Ну, трижды майор. майор. Три это трижды майор, да. А следующий уже генерал, лейтенант. Ой, идет. Ой, нет. Ну, откройте какой-нибудь сайт и посмотрите. Там все нарисовано, даже. Младший генерал. Младший генерал, да. Младший генерал. Главный генерал. Младший главный а потом, следующие... а потом не главный генерал сначала главный генерал, генерал а потом генерал лейтенант генерал, генерал, генерал ну, потом зачем вы эту идет... чушь, чушь несете ну что вы, фильмов про войну великую отечественную не смотрели или что ну, у них совсем другие погоны были. почему с 43 -го на, года ну, точно какой. такие вот начиная с 43 -го года когда вернули все офицерские звания и из красной армии сделали советскую а армию. до этого как-то на, на... На этих были, на. На петлицах, да. Шпала, ромбики были. Да. Да, вот. Здесь да, вот. да, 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 да. Я смотрю, вы человек полностью гражданский или просто не хотите в армию? Я... А меня не берут А чего, что с вами? Не зовут. Так приходите сами, что звать. Почему ну, звать надо? Вон по городам, по всем плакаты висят. Ну. Зовут, зовут, ну, зовут. Супруга, говорит, нихуя. В смысле, не висят у вас в городе плакаты? Су... Нет, супруга, говорит, нифига. В Москве ну, в Москве висят, я сам с Москвы. Ну. Супруга, говорит, просто типа пойдут, ну, позовут, пойдешь, не, не пойдут, ну, не позовут, не пойдешь. Да, у нас все так. Именно поэтому у меня в Белгороде 4 миллиона подписания контракта стоит. Потому что очередь не стоит. Именно поэтому, потому что все так э, рассуждают. Э, я думаю, что скоро м -м, частичная мобилизация, по которой меня вернули в армию, меня старого пердуна вернули в армию с отставки. Скоро всех позовут. Я вот что-то зачем-то борду отрастил. Ничего страшного. Там побреют, да вы служили? Вы служили в армии? Нет, нет. Тогда, когда армия у меня началась в 18 лет, это была Чеченская. Mm -hmm. Мама пришла и нанотехнологию занесла. Коррупция. На, на. Коррупцию? На, на, технология, да, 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 нанотехнология, плоскостопие. Mm -hmm. Не пошел. Она yeah, говорит, no, Зачем в случае мобилизации, я вам скажу, как это происходит обычно. В случае мобилизации, вот все... Э Нормы по, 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 да? по комиссиям. Они все сразу да? Они не выздоравливают, но это просто перестает быть причиной не идти в армию. Я согласен, согласен. Позовут, пойду. Позовут, пойду. Так я вот бегать я не вас, буду. Я вас и зову. Я же... Я, же не я почему это, говорю а позовут? Просто я хочу, чтобы вы понимали, что вот это все ползание по трубам, это идиотизм. Любое подразделение, которое заходит в трубу с одной стороны, выход имеет только один. Сколько их полегло в этой трубе? Никто же нам не говорит. Много. Но... Много. Сказали много. Много. Да все почти. Ну да, много, много полегло. Поэтому я вам и говорю, что вот эти все геройские крики лучше всего видеть прямо здесь, а не где-то издалека. Ну, позовут меня, я пос... по... пойду с удовольствием Родину защищать. Я же не... Конечно, не в Грузии Родину я... надо защищать. Я же не в Грузии. Я же не в Грузии, где-то там... Как, куда там все бегут обычно? Казахстан, Грузия, этот Украина. Перевал. Нет, перевал какой-то есть с Арменией. Как, как он называется? Откуда там? я знаю? Я что? Географ? Ну, короче, куда-то там все бегут. В Армению, в Грузию. Да, да. Там туда, сюда. И, да. Короче, я не такой, чтобы бегать. Да, я понимаю. Вот, понимаю. Я такого... сижу, и у меня еще два напарника есть в павильоне каком айфон, продаем. американские да а зачем же швы да, вот я с вами сейчас общаюсь по американскому айфону тоже да не очень хорошо а кстати как они с сертификацией где они сертифицированы мне кажется в америке ну, сейчас iPhone с нами сотрудничает, я просто не в курсе. У меня корейский. не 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 не, не. Ну. Это все, это уже серые там. А, то есть серые все, да? Конечно. А что сейчас не серые? А если заблокируют корпорация у нас на территории связь, что тогда делать? Ну, если бы вы знали, то, что. Я же говорю, у меня корейский, у меня не iPhone. Да, да Иран под. И, и, Иран просто под санкциями 20 лет, или там 30 лет, и до сих пор у них все работает, все функции Ну, я это слышал, но просто я не знаю механизмов, я же военный человек, я же не торговец. Ну, корейцы тоже же, это же нервник. Не, не, не. Я считаю, что нужно Америку наказать за вот эти вот айфоны чертовы. Или хорошие, да. или хорошие все-таки. Не, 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 не. Соловьев сказал, что надо туда, будет такой мощное. Ну, я тоже считаю. А, а, вы, а вы их поддерживаете какого-то черта? Нет, нет, нет. Я, я тоже за. Ну как, как, люди у вас покупают вещи? айфоны э, и тем самым поддерживают американскую экономику. Хорошо ли это? Ну, ну смотрите, а я езжу на китайской машине. На китайской да машине. Это вас положительно да? характеризует, а вот айфоны нет. Да, да. да. А допустим, кто-то на японских на американских там. Не на надо, не и, надо сейчас и... говорить о ком. то то вы мне сейчас соседи начнете сдавать. Я не об этом. Я конкретно о вас говорю. Хорошо ли поддерживать американского производителя? Нет, но ну, у нас нет такого, чтобы. Китайские но, продавайте телефоны. Китайцы же наши братья на век. Xiaomi. Да. но ну, к Xiaomi, мы уме. тоже продаем. Но они так, так, не заходят, они. Не? Apple. Непатриотичные москвичи, я смотрю, да? Не, патриотичный, но... Ну, блин, даже не знаю, чем сравнить-то. Ну, так как и с, с, к... с ленинградцами но... сравните. Ну, с, с машинами. На американских уже ездят все в квартах. Да? Помоги. Ну да, в принципе, я да. тоже вот и тут гоняю на форде американском. Так у меня трофейный, я так сказать, в бою а -а -а. добыл. А не, а ЕКСА у нас ездит. ЕКСА, знаете, что такое? Ну, конечно, Екатеринбург. Нет, ЕКХ в Москве... А, что, ЕКХ? К... ЕКХ номер. Я, ха, я это, не услышал. Если у вас, если у вас номер ЕКХ и какой-нибудь там, ну, московский регион, это Еду как хочу. И они все ездят на американских машинах до сих пор. Какие-то иноагенты, я бы сказал. ЕКХ? Нет, которые ездят на американских это... машинах. Они все ездят на, на американских... Ну, негодяи, негодяи, негодяи. А вы им подкладываете ну, гвозди в шины. Нет, нет, ЕКХ, это еду как хочу. Это я понял, это... я понял. Вы думаете, я с первого раза не ФСБ понимаю? ФСБшная вся тема. Вся ФСБшная тема. Ну и что? ФСБ что у нас среди ФСБшников нет ФСБ предателей? Все ездят на... Ну, не знаю, все ФСБшники ездят на американских машинах. Вы на... думаете, у нас среди руководства ФСБ нет предателей? Знаете, я как не... они на наших армейских генералов бочку катят? Знаете, как они к нам относятся? Они, они нас сапогами называют. А сами сдают украинцам цели, места расположения наших частей, складов боеприпасов, передвижения войск. А вы знаете этого Пригожина? где он сейчас? Знаю, убили его. Вот, это вы так думаете. Я уверен. Нет. Да. В том-то и дело, что Одно я... из моих Ребята... подразделений, подчиненных мне, ПВО. Работала с этим самолетом. Поэтому сомнений у меня никаких в этом нет. Мои парни работают. А его там нету. Есть. А его там... Был идентифицирован. Работают точно и надежно. А все остальное это байки. То, что он в Африке сейчас отдыхает. Да, байки. Пес. Нет его. Да? Конечно. Я тебе скажу, зачем это делается. Вот эти вот крысы ФСБшные, которые нас сдают. Они сознательно э, эти слухи распускают, чтобы снизить градус э, положительного отношения народа к Жене Пригожиному. К Пригожину. Понимаешь? Они тем самым вроде как говорят, а да живой он, живой, все в порядке, никто его не убивал. Убили, убили. Убили. Точно, да? Однозначно. Вне всякого сомнения. Да, Ладно. Вчера с Челоградским там общался, он говорит, что он точно там. Где ты с каким ЧВКшником общался? Которого из зоны выпустили? Да. Ну, вот все ответы на все вопросы. А что да. зоновские байки. Вы все ответили на все мои вопросы, да? А ты сам ответил. А скажи ну, мне, да. вот когда я тебе повестку пришлю, ну, или коллеги мои какие-нибудь, ты меня слышишь? Да, да, да. Вот мне как-то нужно людям, кроме денег, все-таки объяснять какую-то мотивацию. Потому что не, не все же за деньги могут пойти, правда? У кого-то есть достаток, кому-то достаточно своих денег. Чем бы мне мотивировать новобранцев? Новобранцев? Как, а бы, вот ты, как знаем, бы ты. Как бы ты, вот будучи на. Как, как бы ты, будучи, кто -то, кто -то, на, на, бы ты, будучи на моем месте. Ой, блин, сейчас, подожди. Вот видишь, у меня тоже. Да, у меня тоже вот это американские наушники трофейные плохо американские, работают. Американские, да, вот я ну, же... они же трофейные Послушайте. на поле боя же достались, понимаешь? Ага. Видно с брачком. Так вот, бы а... бы на как на бы похоже, ты мотивировал для... новобранца? Вы на этого похоже, который на мотоцикле разбился. Типун тебе на язык. Типун, да, мне на язык, но как его зовут, помните? Ну, вот смотря кого ты имеешь. Много кто на мотоциклах разбивался. Даренко, ну, Турчинский. Э, Даренко, да, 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 а да. А я, да, я не Доренко, да, да, у, у меня фамилия похожая, у меня фамилия Бондаренко. Бондаренко, вот, вот вы похожи на того, Ну, Может родственник, может родственник тоже -то... знает. Ну, короче говоря, что я там тебе говорил? А про ну, мотивацию. Тот, как, тот, бы тот, чувак, ты, как бы ты на моем месте объяснял э, новобранцам? Почему России нужны новобранцы? что, надо идти на да, что нужно Но идти войну. воевать войну? на Украину. Блин, даже, если честно, как знаю, объяснить я, что человеку, это, особенно. особенно взрослому, как ты? Молодежи я зачитаю без вопросов, они тупые. А вот как мне такому взрослому человеку, как ты, объяснить, что нужно идти э, на Украину воевать за Россию? Почему на Украине нужно воевать за Россию? Как мне это ему объяснить? Ну, я не знаю, если бы они смотрели такие передачи, как я про Соловьева, ну, с Соловьевым, с Даренко слушал бы. Даренко ж погиб. Я бы. Даренко погиб, да, Царство Небесное. Я бы пошел бы, и даже мне кажется, мотивации никакой не надо было. Ну хорошо, тебе а не вот надо. Вот, а вот как, как человеку, который да, не вот, смотрит. А вот приходят ко мне и говорят, ну, то, что... а, я говорю, родину защищать, а они мне говорят, ну как родина же здесь, а вы нас туда отправляете. Что мне им говорить? Вот посоветуй мне. Умный же человек, я вижу, айфонами я торгую. Ну вот надо как-то объяснить то, что это тоже наша родина, что нам надо прийти туда защитить нашу Родину чтобы не было того что творится там вот я так и говорю людей, которые... а, а они мне знают что говорят а завтра а завтра у меня вы меня в Казахстан отправите А послезавтра не, Да не. так это они мне так говорят А послезавтра в Латвию после послезавтра в Эстонию что тогда делать вот, ну показать им хотя бы что-то там вот из этой серии что Володя показывает Соловьев. Так, Володя брехун. Ну, вот. потому что я смотрю, я вижу, я и хереваю, если честно. Да, да, да. Я тоже смотрю там и смотрю про трубу, говорит. Володя показывал. Героические ролики. Ну, на самом-то деле война немножко не так выглядит. Понимаешь? С цветами нас там никто, никто не встречает. С цветами да. нас там никто не встречает. Вот казалось бы, да? От нет, меня, нет, от, никуда, от, никто от никто... меня, от меня до Харькова всего 70 километров. От границы до Харькова, от нашей, меньше 40 километров. Вот мы уже четвертый год эти 40 километров идем, и от самой границы никто нас цветами не встречает, а встречает градами, артиллерией, танками, дронами. Ну там потому что весь народ надроченный на то, что мы негодяи. А вот как мне объяснить человеку, который пришел в военкомат, что мы пришли к ним, и мы не негодяи. Ну вот смотри, когда гитлеровцы к нам пришли, гитлеровцы же были негодяи. Mm -hmm. да, да. Ну, а теперь мы к ним пришли. Конечно, мы для них негодяи. Как может быть по-другому? А если бы они к нам пришли. Да, для, для них мы сейчас негодяи, А да. если бы они к нам пришли, они бы и были внук, негодяи, согласись. Тоже, да. Ну как же мне это объяснять? Ну, если половина людей действительно понимает, что идет в чужую, на чужую страну. Понимаешь? Понимают ну, это. Ну вот я сейчас с кем не общаюсь, допустим, они все говорят то, что мы напали. А я им объясняю то, что а с 2014 -го года зачем вы стреляли в Донбасс? Они мне все начинают объяснять то, что это вы обстрелили. Не, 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 донбасс, сейчас не. Сейчас я тебе расскажу, донбасс? как это работает. Я там все, я же офицер, в конце концов, я, меня готовили к этому. Вот смотри, в 1941 году тебя как зовут? Uh -huh. Саня, Саня. Сань. Смотри, Саня, в 1941 году немцы зашли в Белоруссию, на Украину, ну а потом э, продвинулись и на российские территории. Так вот, и дошли до Сталинграда. Я на примере Сталинграда тебе объясню. Вот когда немцы входили в Сталинград. Ну, это Волгоград был да? Нет, это, ну, в смысле, он раньше Волга... О, он сейчас нынешний Волгоград. Нынешний Волга... Да, нынешний Волгоград. Вот да. когда немцы заходили в Волгоград, да, там, же были, там же были уличные бои. Советская армия, uh -huh. немецкая армия столкнулись в середине города в уличных боях? Uh -huh. Как ты считаешь, советская армия имела право стрелять по городу Сталинград? И стреляла ли? Что имел? Имела ли советская армия право стрелять по Сталинграду, когда туда заходили немцы? Ну, конечно, это же отбивали же. Так как я тогда могу объяснить э, э, украинцам, что они не имели права стрелять по Донецку и Луганску, когда мы туда зашли? Тоже непонятно, да. Тут, блин, как-то... Вот это... в Харьков зашли немцы, э, советская армия стреляла по Харькову, потому что тут были немцы. Как я могу объяснить украинцам, что не надо mm. стрелять по Донбассу, если там мы? Они совершенно законно считают, считают, и убедить мне их в чем-то другом, когда я допрашиваю пленных, невозможно. Они говорят: "Ну, мы же стреляли по немцам, когда они были в Киеве. Вот мы стреляли по Донецку, когда вы туда зашли." И со своей точки зрения они абсолютно правы. Не правда ли, Саша? Да, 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 да. слышу, слышу. И вот понимая все это, приходится вырабатывать очень сложные политики, объяснения, какие-то схемы придумывать. А это как-то тяжеловато. Мотивации. Вот поэтому непонятно, да. Как объяснять, непонятно. Непонятно. А вот Кутузов так вообще Москву сжег, когда туда Наполеон зашел, помнишь? Ну, это 18, ой, в 1812 году, да, да, какая разница? Москву-то сожгли россияне. Что мы можем им про Донецк говорить? А или... Чтобы, он? Он, чтобы, чтобы она не досталась чтобы она не досталась французам. Ну так, а и как мы можем сейчас им что-то предъявлять в отношении там каких-то земель, где зашли мы? И посмотри, какая штука неприятная. Вот смотри, война идет в основном на севере, на востоке и на юге Украины, где с точки зрения нашего же правительства живет большинство русскоязычных граждан. Наш, да. Да, да, наша. И они больше всех и страдают. Их города, их жители. Возникает вопрос, у ФСБ что, цель уничтожить всех русских или что? И в России, нет. и в Украине? Заметь, армия в этом no, не они виновата. Просто... Армия приказ выполняет. Да, в 2014 году просто они там окопались, и нам надо их выбить оттуда. Но против нас воюют русскоязычные в большинстве своем? Ну, вот сегодня, да, с Хохлом общался, со львова я ему там, что, как, чего, куда. Когда ему матюком сказал, он такой, раз, на русский перешел сразу же. Ну, вот видишь. То есть он до этого там шокол, шокол. Надо и, заканчивать эту войну, Саша, надо заканчивать. Мне кажется, что... Да, а как, как это сделать? Это очень сложно, и не в чат рулетки меня могут посадить за мои мысли. Они у меня очень крамольные, Саша. Очень крамольные. Ну, как, у, как у Володи? Володя Соловьева. Володя Соловьев, он говорит постоянно, надо ебнуть куда-нибудь. Надо только куда только, что только, у него, только у него направление там Берлин, Лондон или Киев. Да, Берлин, Лондон, да, да. А да, у меня нет, да. у меня другое направление, Саша. Я думаю, что враг, Рядышком, да? враг, враг наш не там. Враг наш это ФСБ России, которая поставила целью уничтожить всех русскоязычных и в России и в Украине. Я думаю так. Вот Короче, так. орешник, орешник не туда. На пойти, Лубянку, да? на Лубянку надо. На Лубянку. На Лубянку. Ты далеко от Лубянки живешь? Да, далеко. Ну слава богу. Значит, живой будешь. А вы сделаете это? Боюсь, не дадут мне, не доживу. Не дадут, конечно. Не дадут. А вот Женя Пригожин хотел, молодец был. Да, да. Так что не там мы шоу, врага. Шоу, не да, с Ростова, да. не шоу, там шоу. мы Саша врага ищем. не там, не там. А Соловьев, кстати говоря, мне кажется, завербован достаточно давно. И не Кремлем, а именно ФСБ. А ФСБ работает против России. И против нашей же армии. Где сейчас Шойгу? Короче. Не знаю, Конторский. Кто же стал Конторским? Вербанули. Вербанули. Тоже конторский стал. Ладно, ничего, ничего. Спасем, Россиюшку. Спасем. Не переживай. Все будет нормально. Все конторские стали, да? Конторскими я не стану. Поэтому я до сих пор подполковник, а не генерал. Конторские знаете, что такое? Ну, конечно, знаю. Там, где Лубянка. Да, ФСБшники, да, конторские все. Конечно. Да, поэтому. Конечно, знаю. Поэтому. Так, что, Саша, выключай, ну, что вы, выключай Соловьева, э, включай что-нибудь другое, я не знаю, что даже тебе посоветовать. А да. вот супруга какой-то фильм включила. Вот кино смотри, Соловьев. кино смотри, давай, Саша. Вот она говорит, лучше кино, чем Соловьев. Супруга говорит, подсказывает мне <laughs> тоже. Дальше, наверное, Соловьев враг России, однозначно. Он разжигает межнациональную рознь. Конторский, да? Нет, он просто, э, как, как бы это сказать, э, прихлебатель, приспособленец. Ну, вот, вот как вы сказали, то, что он, дал: Лондон, Париж, э, Берлин, там куда-нибудь туда ем. Ну, вроде как они с нами ну, воюют, только, ну, сто процентов. Да, типа только, вот, типа только вот туда. Только да, не в ту да, сторону, да. только не в ту сторону, Саша. Вот такие пироги. Давай, Саня, давай. Я понял. Давай. Все, если к вам на службу попаду, как у вас позывной? Юрист. Юрист. Я директор. Давай, Все директор. на связи. Давай. директор, да, если что, я вам скажу, что я с вами общался. Плюс. Давай. Да. Он не знает о рязанском сахаре сто Господи, я говорю, тупи. Друзі, наше головне завдання це підтримка війська. Макс Семенов, дякую, братику, дякую, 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 братику, дякую тобі. <кій> наше головне завдання підтримка війська. Але скажу вам чесно, підтримка каналу теж зайвою, зовсім зайвою не буде. Поїхали далі.